всех женщин бывают винтажные. Алло, ма, забери меня от бабушки, я уже не могу. Она идет, не могу говорить. Витя! Витя, ты кому там звонишь? Ты не дозвонишься никуда. У тебя у телефона провода нет. У тебя уже от голода голова совсем не соображает. Ты че убежал, ничего не доел? Я тебе ватрушки принесла, давай доедай. Я тебе их в твою тарелочку переложила. Витя, ты че ничего не доел-то, а? Кашу не доел, омлет не доел, яичницу не доел, гречу не доел, рис не доел, борщ не доел, котлету не доел, пельмени не доел. Ничего на завтрак и не доел. Я кому завтрак готовила? Сейчас все выкидывать придется. На, хоть ватрушки доешь. Я тебе их под кровать поставлю. Давай, доедай. А то и гляди на него, убежал. Бабушка только отвернулась, борщ из ведра в тазик перелить. Он убежал. Вот давай ватрушки доешь, до обеда дотянешь. А мне некогда, мне надо обед готовить. Ты что, кстати, на обед-то будешь, Витя? Что хочешь-то? Приставку хочу играть. Вот, доешь ватрушки, будешь свою приставку играть. Витя, если раньше проголодаешься, на столе кастрюля сухой. Карасиков тоже кушай, из них косточки повыбирала. Витя, слышь, карасики без косточек, все 10 килограммов. Ты что там доел ватрушки-то, нет? Витя, ты что ватрушки-то не доел? Ты что, не ешь-то ничего? Сейчас тебе их тогда с сгущенкой полью. Ну ничего не ест, а? Сейчас тебе полью сгущенкой-то полью, да будет сподручнее есть-то. Ой, Витя, ты ж не попил, ничего, убежал. Ты что, хочешь гастрит заработать? Сейчас тебе кисель принесу. Гляди на него, убежал, а бабушка отвернулась, кур на шампура насаживала. А он убежал. Давай пей кисель. Вот этот сливовый, это ягодный. Или это сливовый, это ягодный. Сейчас. Это ягодный. Это тоже ягодный. Что, дура бабка твоя ягодный принесла, сейчас за сливовым схожу. Вот одни бы конфеты свои жучил и жучил. Вот глядишь, вот слипнется у тебя. Хотя, может, и к лучшему. Может, хоть певцом не станешь. Давай, вот сливовый бабушка принесла, пей давай. Сливовый давай. Витя, сливовый пей. Я не хочу сливок. А что ты хочешь? Я роллов хочу. Роллов, вот кисель допьешь, будут тебе роллы. А что такое роллы-то, скажи, я тебе приготовлю. Рис и рыба. А, рис и рыба. Все поняла, пошла минтай размораживать. Тебе их сварить или пожарить, а? А я сварю и пожарю. А я тебе лучше пюре из роллов сделаю. Пюре-то полезнее есть всегда. Все, пошла. Тома, Чего? можно я у тебя ватрушечку возьму? Грабли украл! Ребенка объедать! Я жрать хочу. Ребенку расти надо. А тебе куда расти? Гроб уже заказан. Да я жрать Ты хочу. на прошлой неделе ел. Макаронину украл. Втянул так, что я за конец не успела схватить. Сейчас тебе мешок дам, пойдешь за рисом. Внук роллов хочет. Вот, на, купи риса. Мешок маленький, 2 раза сходишь. Не вздумай из мешка жрать, я перевешивать буду. Куда тебе еще жрать-то? Еще лет 10 протянешь, будешь жрать. Витя, ты там не проголодался, пока я с дедом разговаривала? Витя, сознание потерял от голода, наверное. Алло, Нюра, Нюра, Витя ничего не ест. Что значит, я нормально готовлю? Пельмени есть, да, борщ есть. Нет, буженины нет. Не, вот он почему не ест ничего, буженины нет. Нюра, спасай, неси буженину. Неси срочно. Тома, помоги буженинку донести мне. Тома, давай, Нюра. Что, не ест ничего? Ничего не ест вообще. Так ты готовить не умеешь, Я не умею готовить. Что ты столько 2 вида киселя сделала? Тоже мне. Давай, Витя, что ему? кушай буженинку, Витя. Буженину. Витя, Витя, давай ешь ешь. буженину. Буженину ешь, кусай уже. Кусай эту буженину. Витя, Витька, ешь буженину. Побежал. На кухню побежал. я голодный. Сейчас давай. На кухню, Витя, стой. О май гад!
Пока.